С вами снова разговор, и это вторая серия Нежданные гости Кто там? Пойдем посмотрим Статуя, привет! Привет, котята Заходи Спасибо Как ваши дела, котята? Хорошо Как у тебя? Тоже хорошо Кто там еще? Ты кого-то ждешь, котята? Нет, вроде бы Пойдем посмотрим Котята, Смотрите, кого я вам привела. Привет! Заходите, девочки. Как дела, Китя? Хорошо. Бумочки, тики, бумочки, тихие, бумочки, тики, бумочки, тики. Иди сюда, Китя. Иду. Дан, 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 дан. Вот там еще. Пошли. Привет, котята. Привет, красивое чудище. Я пройду. Проходи девочки, я хочу вас познакомить с кое-каким человеком. Кто это, тетя? Красивое чудовище. Рождение. 1992 год. Когда в детстве все ее назвали Калякой. Привет, Каляка! Тя, не говори, Китя, не говори так про нее. Она обидится. Нет, нет, котята, я уже обиделась. Котята, если вы не возражаете, я уйду. Нет, куда ты, чудовище? Я приду в следующий раз. Пока, котята. Ну, молодец, Кися, что ты ей сказала? Я же не сняла. Я просто сказала, что она каляка. Мам, да что она не каляка? Не ори, Иди, садись. Подождите, девочки, я ее сейчас позову. Каляка, идем к нам. Кися, иди попроси у нее извинения. Татня, прости, -ка, прости, каляка. Иди в комнату. Мы же в гостях, мам. Что, у вас есть комната? Конечно, есть. Вот там, за углом. Поняла, где находится комната? Иди, а ну марш! <соцентричь> Смотри в угол! <соцентричь> Прости, пожалуйста, Коляка, моя дочь. Упс! Вы что, надо мной издеваетесь все? Нет, просто нас это родили. Вторая серия сериала разговоры.